Уважаемые подписчики группы Двигатели стихии, сегодня мы вам покажем причину поломку храповика на китайском скутере J-Link. Здравствуйте еще раз. Хочу рассказать насчет храповика. У нас была очень частая поломка. Видите, постоянно стесывают зубы. Купили новый. Уже штук 5, наверное, поменяли. Оказывается, дело в том, что у нас, когда храповик встает вот сюда вот, он стоит плотно. На китайском здесь получается 1 миллиметр меньше. Когда вы ставите, он начинает болтаться в разные стороны. И вот как бы и различие в них, то что, смотрите, здесь он целиковый, здесь прорезь. Если будете искать менять их, ищите, вот чтобы вот там есть, если присмотреться, может быть будет видно, вот 1 миллиметр, вот здесь, вот на этой части, вот эта часть, она меньше. Из-за того, что она меньше, бьет по винту и как бы его отпружинивает, и вот идет очень большая нагрузка вот на эти зубья. Поэтому их разбивает. Как бы, может быть, вам и пригодится вот эта вот информация. Спасибо.